Ну что сказать, ларчик просто открывался. Здесь было чуть-чуть стекла, а это все остальное, вот этот массив, вот эта бандура. Это просто рассечка, вот это вот, в 1,5 кирпича шириной. То есть такой большой массив кирпича внутри печки держать, ну, явно нерационально. Вот, как бы сказать. Вот. Ну ладно. То есть все оказалось проще, чем я думал.